как мы потихонечку в узком семейном кругу дядя Олег с женушкой встречает Новый год. Детишки спят. Дядя Володя поздравляет всех с праздником. Речь такую говорит. Поблагодарим друг друга. За любовь. И надежность друзей. Мы встречаем и российский Новый себя, год в Беларуси, и больше, белорусский. Желаю вам здоровья, счастья, согласия, чтобы этот год принес вам больше радости, чем уходящий год. Пусть все плохое останется в прошлом году. Всех товарищей. Всего-всего-всего. А главное — здоровье. Остальное все приложится. Вот и наступил новый 2014 год. Начался отсчет нового. Чего-то нового. Давайте откроем Новый год с нового листа. И как бы постараемся, чтобы этот лист был у нас не запачкан, а был, как сказать, плодотворным. Только добрыми делами усеян, так скажем. Не могу я, красноречия не хватает. Всех с праздником, короче. В этот чудесный праздничный вечер хочется сказать самые добрые слова нашим учителям и врачам, хранителям наших душ и сердец, чьи мудрость и забота даруют нам знания и здоровье. Нашим ученым, пытливый разум которых обновляет и преображает мир. Нашим специалистам, рабочим, строителям. Принимаем поздравления от наших подписчиков. Подписчиков. Ну все, Олег, с Новым годом! Счастья, любви, удачи, бабла, добра, вагон и большую тележку. Это Сергей. Ухта, поздравляет, Олег, с Новым годом! Всегда на позитиве желаю быть, и чтоб все сбылось. Ухта, спасибо, земляки! С Новым годом, Олег! От Гродно, Олега, с Новым годом! Спасибо, Гродно, вас также! С Новым годом из Башкирии! Спасибо, Башкирия, и вам счастья! С Новым годом, с Уралом, я... С Новым годом, Урал! И вам счастья, добра и бабла! С Новым годом из Липецка! Всех вас здоровья! Спасибо, Володя, Липецк! Тоже с Новым годом! С Новым годом, Тула! И Тулу с Новым годом, с новым счастьем!